безусловно, конечно, мозг состоит из жира. Здравствуйте. Здравствуйте, с медиком только что общался, из чего мозг состоит, выясняли. Так, из чего? Из серого и белого вещества, из... Ой, не льстите, мира. ой, не льстите, не льстите себе, человек, из жира. А, ну, по факту, да. Вот. А вы, значит, ну, скорее всего, но имеете отношение. У меня этому... позитронный мозг, позитронный. Вы медик? Нет, почему? Я просто из другой цивилизации. Угу. Понятно. С Срептилоид, да. Ясно. Как вас зовут? Степан Андреевич. Ну, для вас. Степан Андреевич, меня Егор. Очень приятно. Вы откуда, вот. э, а, Егор? Скажите, пожалуйста, с какого вы города? Так я же вас первый спросил, вы откуда, Егор? А, смотрите, ну, ну как, ну, правильно сказать, я с крайнего севера сам. Вывезу вот. а, тебя я в Тундру, знаю, у вас есть а, такая песня. Граница с Норвегией. С Норвегией, значит. Да. Понимаю. Через, 35 КМ а, от Норвегии. А родились, наверное, в Воронеже. А, нет, я туда переехал позже. А, родился я в городе Чернигов. Это был еще Советский Союз. Я рожден в 1989 году. Украинская СССР, вот. значит, и на агент. Нагворажаюсь. Но, ну, по факту так, но извините. Я не знаю, не знаю. Тут пускай. На это я не могу. Тут пускай ваши органы разбираются ваши. да? В норвежские, или какие они там? какой у вас там город рядом? Нет, ну я сейчас Воронеж так. А вы сейчас в Воронеже все-таки? Да, да. Вот вы что меня путаете, я не могу понять. Вот. Точно вы шпион украинский все то то на, на границе с Норвегией, то в Барвен. Смотрите я и, и я родился. Я, я родился в, в городе Чернигов, да, в Украина. В Украинская Ссср, да? Да, и потом, ну, мне годик был, ну, ну полтора где-то, у меня отец военнослужащий, он ну, поехал на границу с Норвегией, вот, на подводной лодке, у меня отец ну, подводник. Ну, украинец, скорее всего, тоже. Нет, нет, русский, у него все корни из Кабаровска вообще в Хабаровске тоже полно украинцев живет. Я совершенно четко помню, что Северный флот Советского Союза, офицерский его состав, процентов на 75-80 состоял из выходцев из Украины. Серьезно? Да. Офигеть. И я не знал этого нюанса. Ну, откуда бы? И никогда не спрашивал у отца. Ну, кстати, я, блин, спрашивал. Нифига себе. один он сейчас служит. Не, но ну, ну он уже все на пенсию. Он у меня 60-го года рождения. Я, я понимаю. Ну, у него Офицеры собирались, когда вместе пели украинские песни, я как сейчас помню. Да? Нифига себе. Не, ну не, я просто не знал. Я не к тому, что я хочу проверить. Не-не-не, вы меня и не проверите, только у отца, когда спросите, тогда и узнаете. Ну а да, а да, да, мне, мне прям интересно. У отец служил на Северном флоте, морской авиации Северного флота. Ну, значит, мы... Не, я этнически тоже украинец. Я этого не стесняюсь и не боюсь абсолютно. А, да просто, абсолютно. просто не все верят, что в России могут жить украинцы. Почему-то люди очень странно на это реагируют. А что Но, делал в Чернигове морской офицер? А так мы из Чернигова сразу и свалили, я, я там только... Это он еще молодой был? Еще. Да да да. И у меня получается, то, что у меня остались и ну, дедушка с бабушкой там. А он Вот только... вот вот вот. Я только не пойму, а что вы стесняетесь своих украинских корней? Ну. А я не стесняюсь ни в коем но Я спросил, дедушка, отец у вас был украинец? Вы говорите, нет, русский. А тут же дедушка с бабушкой. Нет, но он э -э, этнически... Э -э, нет, у -э, они русские. У меня вот... Чернигове мамка. русские. Вот мамка, да, а она была украинской. А, это мама на дедушка с бабушкой. А куда же ты, а? Жаль, жаль, мобьего. Размотали. Жаль, жаль. Не, не, не надолго. Бачишь, Игорь десит, не надолго. А жаль. Было бы краще, если бы было надолго. Мы б сто 100% размотали. Ну, аккуратно, аккуратно с Вот, вот, вот. Нормально, вот, нормально. Здравствуйте. У тебя какие планы -ка. на завтра, если не секрет? Я смотря где ты. Я смотря где ты. Это не тебе вопрос. А я ответил, мне не сложно. Ну, я ответил, мне не, не, ответил, мне не, не Ну, понятно. Какие у завтра планы? Проснуться, улыбнуться, письку Взять сняли, билеты сняли. На, самолет на самолет в Омск и прилететь к тебе, дорогая. В Омск! В Омск! Прилетай. Откуда ты беда, узнаешь, беда, беда в том, что беда, над Москвой беда, у нас беда, сегодня беда, небо ссоцией. закрыто. М -м -м. А так бы я прямо а как бы я на, прилетал, крыльях на крыльях любви. Прилетает. Ты будешь моим любовником. Почему любовником? Мужем? Почему ну, это моего его, на его, на его, его на А он уже там. Тс, тогда вообще <свист> прекрасно, вообще я прекрасно. помогу Привязно. тебя оформить. Ну, ты поняла, что оформить, да? Да нормально я зарабатываю. Я подполковник вооруженных да сил российской федерации. Работаю в Белгородском городском военкомате, начальником юридического отдела, заместителем Белгородского военкомата. Так что делаете, с, с твоим а что мужем отдыхай, мы все эвакуируем. Нет, давайте вы моего мужа оставите в покое. Чего? Зачем он тебе? Смотри какая ты красота, мы с тобой как зажжен. А можно его домой вернуть, пожалуйста? Или меня туда, к нему? Тебя можно. Приезжай ко мне. Приезжай ко мне. И через мой кабинет отправляем тебя. С контрактом к нему. С контрактом к нему. Хорошо. А сколько будете платить мне? Ну, смотря кто ты. Какая у тебя военная учетная специальность? За контракт сразу 4 миллиона 200 тысяч рублей О! Я еду. Давай, номер записывай. Давай, номер записывай. Проще позвонить, чем у кого то Мой записывай. Мой записывай. Запиши. У тебя есть телега? Да. Да. на тебе мою телегу пиши мне, дорогой. Хорошо. Дай сейчас копирую. Хорошо. Дай сейчас. Ну, Настенька. Настенька. Я Фрося. А чё же Анастасия нас а Анастасия, Телега? Да. Это на меня. А что, что мне чужую телегу дает? Так мне тоже интересно. Так хотя бы покажись, я тогда. покажись тогда. Я с кем попала, контракт драться не подписываю. Так я вас не знаю. Так приедешь, и познакомимся, так приедешь поближе. познакомимся поближе. Настенька. Настенька. Здравствуйте. Вы Настенька? Вы Настенька? Я Дарья. Сколько вас там? Сколько вас там? Две. Я Настенька. Так, знаете ли, командиру врать плохо? Ой, простите, пожалуйста. Нет, не прощу. Нет, Уж кого не прощу. кого? Уж кого кого? Муж, значит, ну, будет служить до конца муж, своего. Я решил. Ну я не скажу. Я все равно узнаю. что? так. Нет. Давайте мы с вами это. Вась, пас, договоримся. Так приезжай. приезжай. Гудкина один Белгород. Белгород. Кого? Белгород говорю. Гудкина. Гудкина один. В Белгород ехать. Ну ты же хотела контракт. Ну, ж хотела контракт О Вам тоже доброй ночи. Ясно. Ясно. Все вот такие. Все вот такие. Нужное слово. Анакзагу. А в загу. Я все то верная лишь бы гробовые получать. Я не отпускаю своего мужа туда. Я с вами не могу беседовать, я вас я увижу. не вижу. Вас... Но настанет день, обязательно, он настанет а он обязательно, обязательно настанет. Он обязательно. Когда вопрос подписания контракта станет неактуальным. Когда президент, ах, какой человек, подпишет очередной указ, уже не о частичной, а о всеобщей мобилизации. И вопрос «отпускаю, не отпускаю» стоять не будет. И у мужа стоять не будет. И тогда я буду для вас именно тем человеком, который сможет порешать ваши вопросы. Но уже по-другому. Деньги будут Подождите, уже идти в том направлении. Я объясню. У меня муж даже в армии не служил. Он не годен в армии. Это так же вы решили. Вы же не медкомиссия. Медкомиссия, медкомиссия это я. Медкомиссия. Это, это я. я решаю, кто годен, а кто не годен. Так он ходил в военкомат, ему сказали, что он не годен. Ничего, а ничего. Вы спрашивает? знаете, что в соответствии с указом президента о частичной мобилизации представитель любого из военкоматов нашей огромной необъятной страны имеет право в социальных сетях с помощью э, сайта госуслуг вручать повестки любому гражданину Российской Федерации. Любому, без исключения. Так что, годен он или не годен, буду решать я. Только я. А можно мне повестку? Я готова. Так я тебе номер телефона напишу, ты приедешь, билетики мы тебе оплачим, оплатим, ты подпишешь контракт, пока это еще возможно без повестки. Пройдешь через мой кабинет и на фронт к мужу. Я не могу, у меня ребенок. Обещаю, обещаю. Так у вас никакого... А кем я там буду работать? Пока. Окопной женой будешь. Муж же есть? Муж же есть. Есть. В окопе? Да. Ну, а ты будешь женой окопной. Ну, а ты будешь женой окопной. Готовься. Ты там подмываться, подмываться. Ты там подмываться собралась, иди.